Так, в чем дело было у меня? Обломался болт на натяжителе. Вот сварил свой полностью механизм натягивания. Этот уже я обрезал его. И, короче, он длинная шпилька, она обломалась. И тут весь механизм каленый идет. Пришлось заново шайбы все там делать. Механизм натяжителя. Самому новые гайки понаделал. Туда шайбу сделал. Ну, то есть сейчас пытаюсь установить, пробую, потому что натяжитель не установлен был. И теперь дальше можно все шланги уже подключать, потому что все это мне не давало разводить. Генератор уже тоже. Там дальше, если тут тоже, если накину шлангу, то потом ремень не накидывается, мешает все. Установил ремень, натяжитель натянул, все пока гуд держит. Так, установил патрубок первый, который идет на радиатор. Установил патрубок второй, который идет сюда в хомутик. Идет на теплообменник вниз туда на масляный фильтр. Так, подключил разъемчик вот здесь. Это генератор. Подключил разъемчик вот сюда на климат-контроль. Они вместе тут с геной идут. И разъемчик сюда цепляется. Все, движемся дальше. Установил топливную рейку. Поподключал уже форсунки газовые, топливные все. Здесь тоже поподключал все. Это потом уже надо будет массу поподключать сюда. На впускной коллектор уже сюда вводочка идет. Здесь хомут идет уже от топливной. Сюда цепляем. Здесь тоже хомут. Так, это у нас получается газ. Так, это обратку надо будет подключить. Так, еще поменял топливный фильтр. Ну, короче, потихоньку разбираемся с этими всеми уже соплями. Как-то так. Поставил катухи, поставил, ну, сейчас прокладку, подключил все эти форсуночки, они там, ну, хомутики. Здесь все отбортовал, здесь катушки поставил. Сейчас попробую поставить этот впускной ресивер. Установил впускной ресивер, позатягивал. Тут сзади у нас прокладочка, это отработанные газы ЕГТ. Сюда у нас вход идет. Что он закоксованный, черный такой. Так, подключил уже катушки и ГБО подключил. Сюда уже это эти. Так, что вот это подключил. Сюда провод выложил, вот сюда отбортовочка. Сюда кронштейн поставил. Ставится вот там болтик у нас. Сюда отбортовка, сюда отбортовка. Сюда еще будет какой-то разъемчик у нас идти на ГБО. И это подача газа уже с газового редуктора. Сейчас газовый редуктор прикручу. Так, следующий день. Не помню, что я там. Газовый редуктор прикрутил. Мультиклапан прикрутил. Все так отбортовал более-менее. Сюда привел. Газ подключил уже. Газ, так, это все подключено. Ну все, собираем дальше. Катушки все и эти тоже поставил, не знаю это. Что у нас дальше по плану? Сейчас по плану я поставил уже впускной. Сейчас вот меняю шланги, топливная подача на топливную рейку. Это обратка. Сейчас подключу. Так, и надо как-то сбросить это все давление потом с рейки. И потом собираем уже дальше. Масло я уже набрал. Сейчас, наверное, масляный фильтр буду ставить. И заливать масло в двигатель. Как-то так. Фирма Made in Austria.
Люблю, когда в японские машины европейские еще запчасти. Прокладки немецкие, движок японский. Как-то так. Плюс спрашиваю себя, где тут сбрасывать давление. Тут же подача, вот обратно. Вот сам вот этот вакуумник, вот он. Вот сейчас света добавлю побольше. Он же сам сработает и сбросит давление. Это ж не на калиновском, допустим, моторе. Да, это ж топливная рейка здесь идет. Вот подача ее. Сейчас вот подача ее. Вот она зашла. И вот приходит сюда. И вот пиптик уже на сброс. Вот шарик на сброс, да, уже. То есть, чтобы воздух спустить, и пошло давление топлива. А там все продумано, эпохи ёханый баба. Так, все. Обратка стоит, подача стоит. Даже заводской один хомутик остался. Это затянул. Кстати, затягиваю сильно доволен. Вот видите, прижимается. А заводской и снять не снимешь, и держит так не очень, в принципе. Так, проверяем эту VIA-систему. Вот я вакуумный шланг просто обычный накинул. Сейчас в себя тянем. Ну, вроде как диафрагмачка вот эта не пробита, должна работать. Накидываем эту штатную. Так, все, как-то так. Собираем дальше. Так, на удивление нашел шлангочку тут пробитую. Вот здесь, вот. Вот она идет. Я заменил на более толстую. Вот буквально такая шлангочка. И вот на нее такая трещиночка. И все, она пропускала. И не работал бы вот этот клапан бы. Это после клапана уже как раз, да, клапан на VIA-систему. Но она, по-моему, не работала, насколько я знаю. Что-то машина не перла с этой изменяемой длиной впускного коллектора. Так, это под замену, да. Ну, у меня таких нету, это какие-то тоненькие такие. У меня есть старая совдеповская толщиной. Такая же у нее, но она просто толстостенная. Ну, я думаю, понадежнее будет. Мне нравится, правда, она чуть-чуть тоньше. Ну, там на такую мелочь, я думаю, в принципе. Вот я это оставлю, может где-то обрезать еще. Они вечно тут коротыши какие-то, вон там. Ладно, занимаемся. Мы подогрев дроссельной заслонки. Вот этот. Потому что был забитый канал. И шланга была подзабита. Проволочка. Это везде встать вот эти все каналы. Чтобы в ЕГТ в системе тоже пришлось все чистить. И это очень, ну, много занимает времени. Сейчас саму дроссельную заслонку чуть-чуть отмою. Потому что она тоже масло машина брала. Отмываем чуть-чуть. И прокладка будет только аж завтра. Сейчас, может, с паранита вырежу сюда временную хотя бы этот, потому что, может, сегодня придется запускать уже автомобиль. Идем, движемся. Так, поставил дроссельную заслонку, почистил ее. Не нравится мне, конечно, зазор на ней. Ну там этот, скажите, я скажу, тепловой зазор сильно какой-то великоватый. Ну какого-то беса, кто-то вот этот винт, который он там красная краска даже, он опломбированный должен быть с завода. Его кто-то крутил, и вот этот порожек уже, ну то есть ее выкрутили на максимум дроссель, он бил уже, там юбку набило. Ну, пришлось хоть как-то подрегулировать на 0,02. Сделал зазорчик. Так, что у нас дальше? Что мы еще сделали? Подключили тросик. Эта фигнюшка здесь была, не знаю, так. Так, это что мы здесь фишки? А, еще не поставили вот это. Прикол. Холостые хода все, которые регулируют.
Так, что мы еще с такого подключали? На коробку 3 разъема подключили. Так, с проводов. Вот здесь разъемчики 2 штуки подключил. Вот этот прикол подключил. Так, вот сюда 2 разъема подключил. Этот еще нет. Еще не нашел дело. Так, сюда зелененький на зеленую клемму подключил. Тут мы подвязываем саму косу эту всю. Вот разъемчик один. Так, что у нас еще здесь? Температура, все. Остается сюда от отбортовка. Ну, нету радиатора. Сейчас ставлю радиатор. Подключаем к нему все. Это у нас радиатор же с коробки еще идет сюда. Как теплообменник еще оно идет. То есть вот заходит, выходит масло с коробки. Сейчас промоем радиатор от всякого говна. Он так вроде бы нормальный. Помоем и устанавливаем радиатор. И все дальше подключаем. Что еще? Вроде так все. Масло залил уже в уровень. Так, в ГУР надо залить жидкости. Сейчас, наверное, залью, заодно смотреть, где будет течь. И потом, как подключим масло радиатор коробки, заливаем через щуп. Блин, неудобно. Масло в коробку заливаем. Ну да, и заодно будем пока дальше собирать. Все остальное герметика будет сохнуть. Мы за течами будем заодно смотреть. Ну и попробуем, наверное, сразу антифриз будем заливать. Я думаю, патрубки все будет гуд потихоньку и будем смотреть. Вот так вот движемся.